Natalia Zabiako, Alexander Enbert for Russia. Some Russian rock opera. Ты меня на рассвете разбудишь, проводить не утая выйдешь. Ты меня никогда не забудешь, ты меня никогда не увидишь. Не мигают, слезятся от ветра безнадежные карие вишни. Возвращаться плохая примета. Я тебя никогда не увижу. И кажутся бессмысленностью. Так раз залетевший отсюда. Отсюда я тебя никогда не увижу. Я тебя никогда не забуду. Я тебя никогда не увижу. Я тебя никогда не забуду. Я тебя никогда не забуду. Я тебя никогда не увижу. Я тебя никогда не увижу. Я тебя никогда не забуду. You can tell hugely appreciated here in the Megasport Arena in Moscow. Natalia Zabiako, Alexander Enbert. She originally from Estonia, but now they skate here, train here in Moscow, and it's been a very good competition for them. They led after the pairs short. But in the end, Alyona Savchenko and Bruno Massa, with some more ambitious moves in their free routine, took over. But a silver medal for Zabiako and Enbert. Никогда не забудешь.